Я всех приветствую на производстве взломостойки дверей и сейфов компании «Монолит». Речь сегодня у нас пойдет о бетонах. Бетонными я назвал те композитные смеси, которые мы используем для производства наших взломостойких сейфовых дверей, взломостойких огнеупорных сейфов. Тот материал, который может быть до 10 раз прочнее того бетона, который нас окружает. Для понимания класс бетона, как то, из которого строятся дома, мосты, это и фундаменты здания, это бетон марки B15, бетон марки B25, это уже многоэтажные здания, бетон марки B35, это уже мосты, либо очень высотные здания, бетон, который используется в конструкциях сейфовых дверей, в сейфах, это класс бетона, который может достигать до класса B80, и если ну, в отделе в исключительных случаях до марки B100. То есть это почти в 10 раз превышает тот бетон, который используется в гражданском строительстве.